Ну что, мы уже 7-8 часов в море, и у нас не работает датчик ветра. И сейчас Макс собирается полезть вот в этой штуке. Его сейчас будет поднимать Саша на самый-самый верх, для того, чтобы разобраться с датчиком ветра. А датчик ветра у нас вот там наверху, вот там где-то. Вот сейчас покажу вам, вот он. Там такой пропеллер маленький, который стоит, а он должен крутиться, он должен показывать, куда ветер дует. А вот у нас показания счетчика. Вот это у нас получается направление ветра не работает и скорость не работает. И сейчас он полезет и посмотрит, что там такое. И мы сейчас будем с вами наблюдать за этим.